В новой настольной игре «Повелители бездны» вы сможете получить власть над океанами и их глубинами. Под водой существует империя, древняя, необъятная и населенная сразу пятью разумными расами. Для управления глубоководьем и его обитателями служит сенат, состоящий из многочисленных лордов всех пяти рас. Именно их голоса помогут вам получить власть над империей. Правила очень просты, но позволяют хитрить и плести заговоры против соперников. Игрокам нужно создавать пирамиды из карт, собирать как можно больше жемчужин и любым способом увеличить свое влияние на сенат. Чтобы выиграть, захватывайте морские владения, подчиняйте своей воле лордов и постарайтесь целиком покорить связанные с ними расы. Если же не получится, партию можно всегда повторить, ведь состязания в «Повелителях бездны» хоть и глубокие, но динамичные и весьма быстрые. Игра от издательства Hobby World.